То, что выглядит как большая задняя часть, на самом деле является адаптацией для выживания. Внешний вид этого интернет-феномена связан не с пропусками спортзала, а совершенно естественными причинами. Та большая задняя часть — это вовсе не то, что вы думаете. Эти овцы называются гисарскими или курдючными овцами. И та массивная трясущаяся часть — это на самом деле их хвост. Причина, по которой их хвосты такие большие, заключается в том, что они накапливают большое количество жира и питательных веществ. Этот запас помогает овцам выживать в суровых зимних условиях. Но, признаем, овцы с большими задними частями в любом случае выглядят очень мило.